30 лабораторий в 14 городах Украины работали на военно-биологическую программу Пентагона. Минобороны России предъявляет регистрационную карту объектов, где велась деятельность, далекая от международных соглашений о запрете биооружия. Документ подписан заместителем госсекретаря Кабинета министров Украины Виктором Полищуком. Правовой основой для его подписания явилось соглашение о сотрудничестве по предотвращению распространения технологий, патогенов и сведений, которые могут быть использованы для разработки биологического оружия. Объем финансирования только за период с 2018 по 2020 годы составлял порядка 32 миллионов долларов. Есть любопытная финансовая подробность. США, их персонал и подрядчики освобождались от уплаты налогов. Объяснение такому режиму благоприятствования тоже имеется. Обращать на себя внимание причастность к финансированию указанной деятельности структур, близких к нынешнему руководству США. В частности, инвестиционного фонда Росмонсенека, который руководит Хантер Байден. Масштабы программы впечатляют. Непосредственное участие в ее реализации, кроме военного ведомства, принимает Агентство США по международному развитию, фонд Джорджа Сороса, Центр по контролю и профилактике заболеваний. Научный кураторство осуществляют ведущие исследовательские организации, включая Национальную лабораторию в Лос-Аламосе, которая разрабатывала ядерное оружие в рамках Манхэттенского проекта. Отдельный интерес Минобороны России вызывали маршруты биоматериалов. Финансирование военно-биологической деятельности позволило США и их союзникам осуществить вывоз за пределы Украины не менее 16 тысяч биопроб. Так, в соответствии с проектом ЮПИ-8 во Львове, Харькове, Одессе и Киеве, у 4 тысяч военнослужащих были взяты образцы крови на антитела к хантавирусу, а у 400 на наличие антител к вирусу конго-крымской лихорадки. Подобный масштабный скрининг естественного иммунитета населения, вероятно, проводился в целях выбора биологических агентов, наиболее опасных для населения определенного региона. Военное ведомство России выяснило, что за рубеж вывозились не только образцы тканей и клеток человека, но и опасные патогены. Приоритетом для США был возбудитель сибирской язвы, которого отличает высокая поражающая способность и жизнестойкость. На слайде представлены документы проекта ЮПИ-2, одной из задач которой являлось выявление мест захоронения погибших животных, отбор из сибироязвенных скотомогильников проб почвы, интерес американских военно-биологов к изучению насекомых-переносчиков в местах расположения скотомогильников также не случайен. По-видимому, были проанализированы результаты вспышки сибироязвенной болезни на Ямале в 2016 году, в ходе которой фиксировались случаи трансмиссионной передачи заболевания через мух и слепней. Насекомыми, впрочем, американцы на Украине не ограничивались. Украинские военнослужащие также становились подопытными. По данным, опубликованным в болгарских СМИ, погибло около 20 украинских солдат, еще 200 были госпитализированы. Получены документы, подтверждающие попытку испытаний на них ранее неопробированных лекарственных средств. Речь идет о системе скрининга фармпрепаратов Deep Drug, не прошедшей процедуру лицензирования в США и Канаде. Особый цинизм американских спонсоров заключается в том, что разработчик компания SkyMount предлагала приобрести указанную систему на коммерческой основе, несмотря на то, что сотрудники Министерства обороны Украины привлекались в качестве добровольцев. Украина уже давно утратила суверенитет в области здравоохранения и биобезопасности, резюмируют в Минобороны России и предупреждают, военно-биологические исследования, которые США по-прежнему не желают объяснять, чреваты эпидемиологической нестабильностью в Европе. Никита Корзун, Алексей Серегин, Вячеслав Носов, НТВ.